означает умный, грамотный. Аналогов нет в мире. Если мы посмотрим, то мы видим тут вот цепочку ДНК. Если его применять регулярно, он даже убирает у человека предрасположенность к генетическим заболеваниям. Вот содержит в себе кристохинди. Это такая трава, которая обладает мощным противовирусным, бактерицидным и бактериостатическим действием. В спринг, и здесь есть все необходимые полифенолы для того, чтобы возродить и восстановить нарушенный иммунитет, защитную силу организма. Самая лучшая экстренная помощь при острых интоксикациях, высокая температура, сильный кашель, одышка, боли сердца, нарушение мочевыделения. SmartLux, он помогает быстро вывести человека из этого кризисного состояния. Принимается он в таких тяжелых ситуациях по 1 чайной ложке, можно каждый час.